Для меня Цукими уже не будет прежним. Так вот он какой сверху, наш мир. Столько мыслей появляется. Аж в горле пересохло. Земля. Ради тебя я через столько всего прошел. Надеюсь, не зря. Да, такое не каждый день увидишь. Теперь я понимаю Уинстона. Земля сверху кажется такой красивой, хрупкой. Сверху земля кажется такой мирной. Побороться. Действительно, за этот мир стоит побороться. Чуть лучше, чем мой прицел. А ничего так, видок. Здесь все мои тревоги кажутся такими далекими. Облетев землю в корабле-спутнике, я увидела, как прекрасна наша планета. Люди, будем хранить и приумножать эту красоту, а не разрушать ее. Неплохой вид. Вот бы Ифи здесь побывать когда-нибудь. Отсюда все кажется таким крошечным. Ну, допустим. Вчера мы связывали свои жизни со странами. Сегодня с континентами. Но завтра мы все будем гражданами нашей родной земли. Неплохо, но и не Гавайи. Отсюда все кажется таким спокойным. Отсюда разрушения не выглядят столь ужасающими. О, дивный новый мир! Вот истинный враг человечества. Ах, отсюда все выглядит таким мирным и упорядоченным.